Люськину равно вырубил, только что понял, что-то блощить у него на ухе думал, что такое, может в лес куда-то в воду, чего тут мёд стоял на столе нет взял, в люськину прижал там, мабуть, целый напёрсток гноя вышел вот тогда залысина драл, дрался, мабуть, с котами бился напёрсток гноя, наверное, выдавил вот тогда хлоргейскином помазал Выдавал все. Более-менее почистил. Сейчас намажу леомиколью. лиосином у меня мазь. Либо неоцин. Вот. вот. Или присыпка. Сейчас все, все найду. Вот это Люсьенчик. дарачун, Бывший какой то сопливый. Сопливый. Сопли не предстоит. Как я назвал Хрустальный котик. Зимой был. Сейчас уже вырос морда. Кошачья сопли. Сейчас я, сейчас, я купил это самое детский зубок называется цаплей. соплей. Пойди, по, пойди, пока погуляй. Погуляй пока. Тут. Хмарку только не трогай. Пускай сейчас я его намажу. Намажу антибиотиком. Вот я купил. Вот я купил. От нуля. Для самых маленьких детей. Это вот и капать Именно кошенятам, потому что у той же Паши, у того же Джордана, это и у Люсьена сопли, и у Антошки сопли. Вот я буду капать. Это для самых-самых новорожденных. Это в обычной человеческой аптеке. Закапал носиком. Как больно укусил меня, вредина. Потому что ему больно, видите, до сих пор. Ну, это, я уже выдавил, это уже сукровица. Что-то еще раз с сухой трав, сухой салфеточкой выжму все это. А тут все выдавлю еще раз, потерпи солнышко. И намажу уже антибиотиком. Он немножко лебосина осталось. Сейчас выдавлю все еще можно. Зато куплю. Бедный котик так мучится. Это еще он блюсин терпеливый. Плюсен хороший. Другой бы вообще же съел бы меня. загрыз бы. Люсен, чтобы он повернись. Ничего, до свадьбы доживет. Главное, что обработал ему с Покусал меня еще раз, ничего страшного. Завтра утром повторим. Уже мази этой, да еще выдавлю. Отрежу ножницами. Вот там возле колпачка. Последнее выдавлю. А ну, вернись, красавчик. Вот, пожалуйста. Это коты тебе порезали.